Вот такую кучу пыли, грязи, вот такого прям размера вытащили из просто обычной щетки, насадки вот для пылесошения. Турбощетка. Ну, она как не турбощетка, обычная щетка пылесоса, насадка для очистки ковров. То есть вот это все достали. Я разобрал полностью щетку. Вот пылесос наш. Разобрал полностью щетку. И вот это вот целая куча вытащилась из щетки. То есть рекомендую всем почистить Мешки свои меняем, щетки. чистим, моем, все. Все чистим, А моем, вот в мешки меняем. турбощетке вот А в такие щетке вот залежи. залежи пыли, грязи. И они мешают пылесосу нормально функционировать. Всем рекомендую почистить свои щетки.